Как всегда, в интернете побачу какую-то интересную новину. хочу поделиться. В московской квартире найдена мумия пенсионерки. Мумифицированное тело пожилой женщины обнаружено в квартире в московском районе Бибирева. Бибирева? Не знаю. во вторник днем был обнаружен мумифицированный труп хозяйки квартиры 1934 года рождения, смерть которой наступила около 10 лет назад. Совершенно все. В тижни дни нашли еще две мумии мумифицированное тело пенсионерки, пролежавшее в квартире три года, обнаружили во вторник на юге Москвы. В тот же день на востоке столицы, вскрыв одну из квартир, полицейские обнаружили труп пенсионера, умершего год назад. Шесть Москва перетворяется на место мумий. И капец, но это же в Киеве такая, может быть, бывает. То есть, себе, что вы можете Просто так собі жити у своїй квартирі спокійно і не знати, що через стінку від вас е, роками лежить мумія якоїсь пенсіонерки. Це капець. Це можна дуже такий цікавий фільм жахів зняти, типа живши мумії пенсіонерів, ідуть громити пенсійний фонд, який їм не додав пенсію.